воздуха плюс 16 градусов. Местное время 19 часов 23 минуты. Для вашей безопасности просим вас оставаться на своих местах до полной остановки самолета и выключения табло застегивателя. Не забывайте, пожалуйста, ваши вещи в ручной клади. Будьте осторожны, открывая багажную полку. Информация для трансферных пассажиров. На все вопросы, включая регистрацию на следующий рейс, обращайтесь к сотрудникам стойки трансфер. От имени всего экипажа благодарим вас за выбор авиакомпании «Смартавиа». Мы будем рады новой встрече с вами. Желаем вам хорошего вечера. Thank you for your Smart Airlines and calling from Boston. Have a nice day, have a nice weekend. Save yourself.